Базовый пистолет игроков за тест-сторону имеет парочку ярких скинов, которые можно купить за достаточно скромные деньги. Первый — Лунная ночь. Фиолетовый раскрас и изображение ночного города с мостом и луной. Стоимость смешная, всего 40 рублей, а версия стат-трека продается минимум за 115 рублей. Второй скин — Ядерный сад. Кислотная расцветка с черепами, самый яркий вариант за 145 рублей. А вы пишите в комментариях, с каким скином на Глоке гоняете.